Свадьба. Свадьба. Брак, свадьба, это как... Главное... Во-первых, да, свадьба, это... Свадьба, во-первых, нужно знать, что свадьба это не шуточное дело. И это не дело игрушечное. И это не такое простое дело, как мы с вами думаем. Во-первых, надо осознать, что даже если ты такой за пастора Сандей выходишь замуж, или я за пастора Боса, на пастора Боса, любой, туда бы не пришел. So, усложнить свою жизнь 10 раз больше, чем было. То есть любая свадьба усложнит свою жизнь. Когда, но тебе тяжело, у тебя будет больше проблем 10 раз, чем было до того. Допустим, пастор Боса, я ее принял, даже со всеми моими стараниями, но, во-первых, у нее уже 10 раз тяжелее будет. Почему? Во-первых, она раньше жила сама в комнате, у нее была свой постель. Сейчас кто-то с ней спит, это очень неудобно, это очень проблема. Да? Она, допустим, у нее было как-то аккуратно, как она сложит все. Это самое. Теперь она должна с этим учитываться. Ну, с этим считаться. Это тоже уже проблема. Это я ее, дискомфорт веду. То есть, я делал, мы росли в разные семьи, я имел какие-то свои, какие-то заморочки, у нее свои. То есть, это уже проблема, да? Где-то допустим, однажды она накрыла стол, первый год, когда мы, и пошла, накрыла, мне только. Я думал, значит, она уже покушала до того, как я приехал. Она пошла дальше что-то делать. И я начал кушать. Когда она пришла, так разочаровалась. Она, мы не должны вместе кушать. Я думал, что ты меня... Господи, я смотрю тебя бараном, Короче, много таких моментов. То есть, А я думал, если ты хочешь, ты бы тоже получила. Ты же ушла. Короче, ты обо мне... пошло и поехало. Короче, или она кушает, и мне дает, в рот тоже кушать. Иногда я это делал, но я думал, или не поделилась, или не... А я мужчина, он не думает, он думает о том, что ему голодный сейчас. Мало думает, да? Не мало, просто голова не работает в этом направлении. И не подождал, или что-то, что есть. Это надо знать, я тогда был неопытный. Надо знать, да. Допустим, что раздражало постоянно. Я постоянно смеюсь громко, до сих пор я смеюсь громко. Оказывается, для нее это была проблема, потому что она другой темперамент, да, то ли потому что она спокойная, то ли вообще все женщины. А я люблю быть как я есть, везде. А она не привыкла к такому человеку, что он везде такой, как он есть. Она не думает, что я должен где-то культуру инвестировать в себя. Но это тоже проблема головная для нее. Потому что постоянно она расстраивалась от меня. Мы сидим за столом, а я себе живу себе. Она мне тут бруки начинает вот так тянуть. Вот в столом. Чтобы я вел себе культуру. Да. А я веду себя, как я веду себя. Короче, проблем у нее, проблем много. Вот, да, очень много проблем, очень много мелочи. Минимум 10 раз твоя жизнь усложняется. Допустим, другая ситуация. Допустим, я постоянно у нее спрашивал, принцесса, how are you? Are you okay? Она сначала думает, окей. Но когда это будет по 10 раз в день, по 20 раз в день, она уже думает, что я просто ее раздражаю, или я ее издеваюсь над ней, или что-то. То есть, она уже не начала говорить, да, окей. Но когда она через 3 года только знала, что я все делала. Она была в шоке, это не надо уже. Не надо столько, не надо так серьезно все это. То я старый от моя чушь, как бы. Она не понимала, это я, то есть она не могла понять, где я серьезный, где я нормально. Она не думает, что это не серьезно, как это. То есть, очень много проблем, да. Или, допустим, я проповедую, я что-то делаю, я ушел на проповеди,
Сегодня воскресенье, допустим. Я молюсь с утра. А для меня, ну, потому что я был, ну, молодой или религиозный, не знаю. Я молюсь, потому что у меня проповедь. В этот день я только молюсь. Я даже не выхожу, чтобы помочь ей на кухне и так далее. Конечно, когда надо кушать, я выхожу и кушаю. А помогать? Нет. Я просто говорю, я в это время молюсь или читал Библию, или готовил проповедь, или что-то. Ну, или каждое утро, это все проблемы. А она думает, какой он тогда, праведный. Если даже здесь даже не видит, что его жене надо... А я в церкви учу, что надо помогать. А она говорит, какой он же учит, он лицемер, короче. Короче, я уже получил название. Или как это. Ну, короче, вот такие... Она не понимает, что... А я даже не думал. Ну, он же видит, как это он не видит. Женщины часто думают, что мужчины видят. А она не говорит и думает, что я вижу. А я не вижу ничего. Ну, понимаете, да? So, очень много различий, которые... Какой бы я ни был благого намерения, и это я думал, что я честный, я ошибся. Но она не воспринимает так, потому что не соответствует некоторые вещи, да? Как это она меня любит, как это он меня любит, если он, даже мне не помогает, значит, он меня не любит. А я даже не понял, что надо помогать. Я думал, что если надо помочь, она мне скажет, что помоги. А она специально не говорит почему-то, по каким-то причинам. То ли уже, чтобы я сам догадывался или что-то. Короче, разные, Да, то есть, а я же не догадывался. Или, допустим, однажды я молюсь, и однажды она просто говорит, Sunday, как там, и меня зовет, а она в кухне, и я прихожу, она говорит, подай мне, пожалуйста, вот эту тарелку. Я из другой комнаты молюсь. Она говорит, я говорю, принцесса, я не понял. Вот тарелка здесь, я там, в той комнате. Я туда вызвала, туда. Тебя подала это самое. Я не уловил. Оказывается, ей надо было, чтобы я там сделал это. Но она же сказала вас. Но она потом сказала, что да, не потому что я не могу взять, а мне нужно, чтобы я знал, что ты обо мне заботишься. Или что-то сказала, объяснила вот так вот. На этот раз она сказала, но это намного лучше, чем когда не говорила, и она молчала 2 года вот так. А я, да. То есть, короче, в любом случае, жизнь становится, какой вопрос был? Что такое свадьба? Да, очень сложная штука. Это намного сложно. Поэтому свадьба не для детей. К чему я говорю? Не для детей. Свадьба не для неподготовленных. Свадьба не для людей, которые не умели уже справляться с проблемами. То есть свадьба, она умножит любую проблему в 10 раз. Поэтому свадьба только для взрослых людей, которые уже специалисты сами по справлению проблемами жизненными. И если ты уже эмоционально справлялся, ты уже человечески не умеешь строить, ты уже умеешь справляться с проблемами вообще, тогда для тебя ты можешь жениться, ты можешь создать свадьбу, семью. Но если ты сам не можешь справляться с элементарными житейскими проблемами, она тебе, потому что там еще хуже будет. То есть тебе не становится легче от свадьбы. Ни женщина, ни мужчина. Она становится хуже 10 раз. Но только благодаря тому, что ты уже научился справляться все равно и налаживать отношения с людьми и так без свадьбы. Тогда за счет этого ты можешь не чувствовать нагрузку эти умноженные проблемы. Ты можешь только замечать наслаждение и благословение. Но если ты не научился справляться с проблемами и так, и когда ты начинаешь жениться, она тебе задавляет все радости брака, все счастье брака. Ты перестаешь видеть вообще счастье брака, только проблемы это ты будешь видеть. Но если наоборот, если ты уже научился справляться с проблемами, тогда ты можешь сохранить счастье брака надолго. А если будут дети, эти же проблемы останутся, но они будут умножаться 100 раз. Зачем нам... Поэтому брак для серьезных, взрослых людей.
А почему должно быть, допустим, мне люди говорят, пастор, зачем $2000? Это же несправедливо. Зачем дом, квартира? А потому что это не потому что дом имеет значение, или $2000 имеет значение. Имеет значение, вот это все показатели, что он человек стал, ну, что он стал взрослым, что он научился справляться с жизнью. То есть он научился решать проблемы жизненные. Что для него проблема его не задавит. То есть он уже решает свои личные вопросы. И личные вопросы решать. И семейные вопросы решать. Потому что брак это сплошные проблемы. И если ты не доказал мне какие-то фактами, какие-то результатами, что ты вообще приспособный к жизни, или как это Решаешь проблемы. приспособный к да, приспособлен к жизни. А как мне знать, что ты приспособлен к жизни? Ты должен мне сказать, какие образования ты заканчивал, какие достижения ты имеешь, какие результаты в жизни ты имеешь, какие показатели твои, что ты приспособлился к жизни. Если я не увижу конкретно явные, это же ты меня дуришь. Ну, ты меня дуришь. Должен мне показать, где твои доказательства, что ты приспособлен к жизни. Признаки, да.